И всем привет, ребята! Вы находитесь на канале Лакион. Всем привет! Сегодня мы будем играть Метель. Да, это уже получается третья часть, как мы играем в эту игру. И что я хотел сказать? Ну, последний видеоролик был, первая часть была 2 месяца назад, я его выпустил. Предыдущая серия, вот я полчаса, в общем, все почти только что выпустил. И сейчас я снимаю последнюю часть, не последнюю, а третью, потому что мы будем еще играть за Адель. Вот она, в общем, вот эта, которая сейчас пока что в разработочке, значит, да. И мы сегодня будем играть за Эмили. Я это уже говорил в предыдущей части. Ну что ж, ладно, не будем тянуть резину и начнем играть. Поехали. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Дед Мороз. Ладно. В общем, поехали. Я, кстати, надел нашему маньячеле шапочку Деда Мороза. Так. За кадрами, как всегда, проходил я сам. То есть никаких на ютубе всяких гайдов на ютубах я не смотрел. Нужно поскорее найти выход. Сидишь что-то там. Что соседи стучат. Извиняюсь, конечно, ребят, за шум. О, ручка. Так, пароль я уже знаю от двери, поэтому это может быть как-то сейчас даже нечестным путем игры. Ну, в общем, я уже играл и запомнил. 786 у меня пароль. Вот видите. О, ломик. Так. Кстати, не обязательно на щелколду закрывать дверь. Так, тут капкана нет. Ага. Так. В общем, сегодня мы будем проходить пока что на плохую концовку. Нет! Вот черт! Что за шум? Так, ладно. Надеюсь, он ничего не заметит. Да, я тоже надеюсь, что ничего не заметишь и прошелся по всем шкафчикам. И уже тут уже кто-то пытался выбраться, потому что тут нету. Вот кто-то разбирал кирпичики. И тут кто-то тоже разбирал кирпичики. О, он вышел. О, Дед Мороз. Он сейчас пойдет отнесет эту. Здесь кто-то Нет, был? там никого не было. Сейчас пойдет относить этот Алану, в общем, с первой главы. Ну, вроде все Да, вот тут ящик. Так, давай. Все, сейчас нам нужно будет по стелсу проходить до этой.
В общем, там какой-то... Так. Закрываем все обязательно. Так, кстати, вот. Стой. О! Оно нам как раз сейчас нужно. Вон там этот... куда машины масла. Ну, в общем, вы поняли. Кто в курсе? Так, сейчас просто молча играю по стелсу. Чуть не наступил. Так, не понял. Все, мы... Так, мы дошли до пустого. Так, я не закрываю такое. Нужно сейчас в его комнату зайти и тоже посмотреть, порыжпаться. Ну, классно у него комнатушка, конечно. Получше, чем у нас будет. Боже! Все, горячей пар я перекрыл. Ну все. Я все сделал, теперь нужно... Так, эту закрываю. Эту закроем. Так. Все, реально сейчас нужно будет пошуметь. И это уже никак не избежать. Что за шум? Так, все. Я не успею. Все, я все закрыл. Так, все, решетку закрыл, там все закрыл, там тоже все закрыл. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, иди. Ну, вроде все на месте. Так, осторожно, капкан. Нет. Что за шум? Второй раз подряд. Спидран, короче. О, у нас есть. Сейчас нам нужно будет разгадать, в общем, пароль. И что-то где... Короче, его запереть нужно будет еще. Так, погоди-ка. Да никого тут не было, иди уже. Слушай, не такое уже. Ну, вроде все на месте. Ну вот, видишь? Все, иди спи. Фух. Дед Мороз. Так. Точно. Чики-чики. Раствор. Так, обратно спускать его тоже не буду, потому что... Вот тут тоже даст шум.
0621. 0621. Короче, я понял. Проклятие. Ты что там шумишь? Простите, я хотел сходить в туалет. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. 0621, короче. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Все, до свидания. Я вас погостила, конечно, недолго. Не хватило. Думаю, быстрее. Давай быстрее, быстрее. Фух, мое сердце тупо так колотится. Фух, ну это, конечно, самое стрёмное прохождение, потому что ты там еще должен будешь успеть 4 клапана там каких-то и дверь. Ну, в общем, да, это самое для меня стрёмное. То есть я проходил с Аланом там все просто. Там просто на лифту уехал, и все, он тебя даже не пытается искать. А тут ты еще должен убежать от него, конечно, это вообще жестко. То же самое, как и с Юджином. Но с Юджином там вроде тоже попроще. В общем, сами был. В общем, всем удачи, всем пока, до встречи.